Всем доброго времени суток. Напала на мою машину напасть такая. Не знаю, слышно, не слышно. Скрипит в районе двери передней. Наверное, передние двери. Машине год. Новая машина. 20 тысяч пробега. Почти. Вот скрипит, я вообще уже не знаю, как, что там сделать. В общем, начитался в интернете. Попробуем это устранить. Скрип вообще. Не знаю, что с этим делать. Так, ну в общем, все эти скрипы должны быть вот, по идее, из-за вот этой вот ерунды. Попробуем ее сейчас открутить. Что-то легко как-то откручивается. Что-то легко пошло. Так, ну и по идее, вот внутри вот эту втулочку смазать чем-нибудь, солидольчик или циатимчик там у меня есть. Ну и по идее должно все пройти. Ой, так, ну что, помазали мы, в общем, эти втулочки, но скрип чуть-чуть ушел, но не совсем. В общем, решил я вытереть все вот это дело растворителем. И еще где вот в замке берем прям туда вот так вот отверточкой и все вот это вот шнягу вытираем аккуратненько. Ну, в общем, сейчас вытрем, будем смотреть, что нам это дает. Ну что, господа, все я смазал, все я вытер. И, блин, реально это помогает. Больше не скрипит. Вот сейчас по неровной дороге еду. Классно вообще. Слышно там что-то сзади сиденье у меня. Видать, где-то поскрипывает. Ну это если музыку чуть включить, то и слышно. Ну а так все скрипы ушли. Я доволен. Все на этом.